Вітаю, як протистояти банківським колекторам, чи можна захистити права позичальників? І загалом про ситуацію в банківській сфері ми будемо говорити сьогодні з нашою гостею Тетяною Роденкою, керівником громадської організації Кредитний Майдан. Вітаю! Доброго дня. Тетяна, ну от сама назва кредитний майдан. Я так зрозумів, що ця громадська організація опікується тими, хто взяли кредити, і тепер в них є певні проблеми з тим, щоб їх повернути, а банки тиснуть, залучають колекторів. И ситуации иногда бывают дуже скрутнее. Вы знаете, общественная организация ⁇ Кредитный Майдан ⁇ была создана именно заемщиками, которые взяли валютные кредиты. Это средний класс, это ребята, которые имеют хорошее образование, имеют хорошие мозги, они хотят жить хорошо, они имели на это полное право, и в свое время, в 2006-2007 год, они взяли валютные кредиты для того, чтобы улучшить состояние семьи, получить отдельное жилье. Не все хотят жить с тещей свекровью. поэтому была mm -hmm. такая возможность, экономика была стабильна, и курс был достаточно стабилен, Национальный банк Украины нам гарантировал стабильность нашей единственной национальной валюты гривны, и средний класс Взял эти валютные кредиты из-за скачка, курса, из-за ситуации в стране просто невозможно. Это То еще был курс, насколько я помню, 5.05, десь в таком уровне. Вы, уже був... был... вы знаете, очень сложно сказать, какой был курс. У каждого разная валюта, по которой брали кредиты. В среднем долларовый кредит брали по курсу 5.05, и это очень символичная сумма. И теперь, когда уже 14, и неведомо, когда остановится. Вы знаете, очень многие перестали э, как-то выходить из этой ситуации еще в 2008 году, в 2009, когда вот наступил первый кризис. Особенно регионы, там, где катастрофически нет работы, где у людей просто нет возможности оплачивать эти кредиты. И в то время не было принято никакого закона, который бы смог помочь заемщикам выйти из этой ситуации. Основная масса, конечно, приняла на себя вот этот удар прыжка курса с 5.08, а есть ребята, которые вообще взяли во франках, которые вообще даже не понимают, что это за валюта. Тогда франк был Швейцарский, я не, не помню точно, около трех с копейками, сейчас он практически 17. То есть э, вся нагрузка легла полностью только на заемщиков. И вот столько, сколько можно было, заемщик понимал государство, понимал ситуацию, в которую попала наша страна, кризис, экономика, все очень сложно, мы это вытягивали. Сейчас это нереально. Просто нереально. Даже наш премьер-министр, уважаемый господин Яценюк, говорил, что э, курс выше 12 смертельно для страны. Но курс 14,5 официальный, он не только для страны, а мы и есть страна. Не всех. Э, что же делать? Что в таком случае? Понятно, что и банки намагаються защитить свои права, потому что там ситуация очень сложная. Если прекратить выплачивать кредиты, то... Загине наша банківська система, і в той же час люди, які взяли кредити, не можуть розрахуватися, залишаються без квартир. Тобто, що це патова ситуація? Ви знаєте, я зараз скажу. только фразу из СМИ, которую везде выставили наши средства массовой информации, а мы им верим, потому что сейчас достаточно много хороших постов или информации дается именно СМИ. Вчера была такая статья, где написано, что по заявлению Нацбанка больше 101 миллиарда гривен снято украинцами. Так вот, мы бы хотели узнать список украинцев, которые сняли больше 101 миллиарда гривен. Мы знаем все, что огромное количество денег было выведено в офшоры предыдущей властью, семьями и так далее, и так далее. Поэтому сталкивать депозитчиков о том, что банки не возвращают депозиты, потому что не платят кредиты, это даже профессионально некорректно. Потом ситуация такая, что мы положим банковскую систему, мы, участвуя в законодательном каком-то процессе, то есть мы продвигали э, сама общественная организация «Кредитный Майдан», мы вышли на контакты с депутатами, с Верховной Радой. Был законопроект 4895, это четыре цифры, которые просто выбиты в сердцах каждого Но, заемщика. Жодной вашей пропозиции не было враховано. Э, вот я и хотела сказать, вот эти как раз четыре э, цифры 4895 могли спасти 4 миллиона заемщика всего четыре цифры это было проигнорировано полностью и далее был внесен законопроект мы его называем именно отрицательно уже законопроект князевича но сам законопроект был подготовлен юристами набу независимой ассоциации банков, банков украины где э, заемщика не просто ставят в положение должника пожизненно мы будем передавать свои кредиты как бабушки на колье детям правнукам переп правнукам и так далее. Мы никогда до него не дойдем. Но все равно, насколько я понимаю, Кабинет Министров выхвалил решение про мораторий на вылучение квартир. вы знаете, это ну, звучит настолько громко. Этот законопроект был ну, это просто слово какое-то уже такое, ну, болезненное, продавлен. Мы просто выдавили этот закон о моратории, просто ну, Нет, не працюет, не работает квартиры и надали. До сих, пор, до, до сих пор судебная система полностью находится в сговоре с банковской системой. Это просто ну, две сестры близнецы. Понимаете? Это две системы, которые работают четко на отжим э, недвижимости, на отжим денег у населения. Это реально просто геноцид народа происходит. Не работают, потому что очень много примеров, и мы их собираем, эти примеры подаем в комитеты при Верховной Раде о том, чтобы дать понять э, самим властям, о том, что их законы вообще не соблюдаются. Да. У нас в стране очень хорошие законы, но их Тетяна, не соблюдают. Тут э, потребны законы и э, законы, какие э, будут э, работать. Чи, чи ви балотуватиметеся в Верховну Раду якраз для того, щоб такі закони були? Або хтось від вашого кредитного майдану, або ви когось підтримуєте, бо зрозуміло, що просто так акціями на вулиці біля кабінету міністрів, Нацбанку нічого ви не зможете досягнути. А потрібно дійсно іти і працювати безпосередньо в парламенті. Ви знаєте, е Сам кредитный майдан был создан с февраля месяца, начались активные акции, протесты с мая. Мы прошли все институции власти, мы много раз находились в Национальном банке Украины и под ним с митингами. Шесть митингов очень серьезных было под Верховной радой. Мы работаем с главами фракций, общались со всеми депутатами, с которыми можно было только говорить, объяснять и разъяснять ситуацию. Комитеты, мы приходили в МВФ, мы получили письмо от главы Украинской Церкви Православной. Мы получаем поддержку ну, то, то, где только все, можно. Да, все но варианты мы, уже мы, мы постучали во все двери, мы вошли во все окна. мы Вас не знаем, не Нас слышат, точнее нас слушают, но не слышат. Но не И на сегодняшний день единственный возможный вариант это только законодательный. Вот единственный. Если вы будете идти в парламент, с чем Именно поэтому мы решили пойти э, в парламент для того, чтобы защищать права всех граждан Украины абсолютно всех. И мы призываем к нам э, в организацию Кредитный Майдан и гривневых заемщиков, и э, вкладчиков и тех, кому заблокировали карточки, и тех, кого обидели в судах и приняли неправильное решение. То -то все, мы кто, финансовой всех, кто страдает от финансовой, от банковской и судебной системы, и естественно, кто страдает от каких-то социальных неправильных э, решений в стране. Именно поэтому был выбран э, социальное направление, и это блок левых сил, э, это партия, с которой у нас не расходятся никакие э, нравственно-этические, моральные принципы. Э, блок левых сил ⁇ это партия, которая хотела бы изменить страну в пользу народа, в пользу человека. Мы боремся за то, чтобы у нас были кредиты, как в Европе, по 2-3%. Мы боремся за то, чтобы была возможность людям зарабатывать, иметь хорошую зарплату и зарабатывать от 25 гривен в час. Мы боремся за то, чтобы люди могли спокойно, Дать образование, получить хорошее здравоохранение, У нас в Європі, в яку стріміться Україна і дасть Бог, ми таки там будемо, стран, сім стран, в яких главенствують или прийшли к власти именно левые сили, і там все-таки є якась стабільність і надежда. Тобто Пока... європейський рівень життя, але з тими проблемами, які в нас зараз існують, мені здається, це майбутнє буде настільки, ще не скоро. Вы и знаете, и что дор... нужно для того, Дорогу осилит идущий. Если мы будем сидеть и говорить, этого не будет никогда, ну, таки да, мы оптимисты, никогда этого и не будет. Но мало того, что я верю, я просто ну полагаюсь, наверное, на на проведение Божье, которое нас до этого довело. Ведь э, зима нам показала, что все-таки Украина может очень много. И у нас название "Кредитный Майдан" тоже где-то с этим взаимосвязано, потому что Майдан это независимость, Майдан это решение э, народа, это желание народа. А кредитный, ну сейчас начиналось это с кредитов, сейчас, наверное, это все-таки кредит доверия. Вот если люди нам доверяют, то наверное, Верная, Сколько в целом представляет ваша громадская организация? Позычальников, людей, которые постраждали от банковской системы? Вы знаете, очень много... Э, ну, если рассматривать всю Украину, мне кажется, что э, накрыв флагом э, общественной организации кредитный Майдан, мы покроем полностью от запада до востока, от севера до юга и учитывая Крым. То есть всю Украину полностью мы можем покрыть кредитным Майданом. У нас 25 региональных отделений. У нас практически в каждом областном городе и в районных центрах есть ассеретки, и есть представительства, и есть люди, которые активно борются. Очень многие воинственно настроены. У нас ровно блокируют полностью банк, банки свои. У нас Чернигов, который ну практически ежедневно, как они говорят, кошмарит банковскую и административную э администрацию областную. Mm -hmm. У нас в Мариуполе есть человек, который просто вышел с автоматом Калашникова. Он вооружен, он официально имеет <связь> разрешение. <связь> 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 Люди дошли до такого отчаяния, что официально у нас 233 суицида с 2008 по 2014 год. У нас за последние 10 дней, только за 10 дней, три суицида. Это официально объявлено именно по кредитам, из-за кредитов. У нас 114 тысяч семей с 2008 года по сегодняшний день просто выброшены на улицу. 114 тысяч, представьте, это семьи. Сколько детей, сколько стариков, сколько выбрасывается сейчас, э, даже под мораторием выселяют маму, папу отдельно ребенка, потому что он несовершеннолетний, его выселить невозможно. Через две недели приходит исполнительная служба говорят, что ребенок отселяется в интернат. На каком основании? Товарищи, это же просто ну, нарушение даже не прав человека. Это нарушение вообще любых норм человеческих отношений. Тетяна, в нас залишається е, трохи менше двох хвилин. Що ви могли порадити тим людям, які потрапили в якраз в таку ситуацію, але можливо не знають, як з неї вийти, не знають до кого звернутися, е, від кого отримати таку допомогу, звісно, в першу чергу кожен должен для себе что що хоче. Если у человека есть проблема, он должен понять, что ее нужно решать, и кроме него эту проблему никто не решит. Мы призываем всю Украину присоединиться к кредитному Майдану для того, чтобы вместе выходить из сложной ситуации. Потому что на самом деле это очень сложно бороться с такой системой, настроенной за 10 лет деньгами и мозгами своими, со специалистами. Очень сложно работать кому-то, противостоять одному. Я всех призываю присоединиться к кредитному Майдану. У нас есть хорошие юристы. Мы проводим семинары, мы проводим встречи. Мы выходим на международный уровень для того, чтобы могли сделать анализ кредитных договоров, потому что у у нас в стране выдача валюты, валютных договоров противоречит вообще законодательству Конституции Украины. То есть у нас очень много хороших наработок. Мы действительно за вот эти четыре месяца, которые мы находимся на слуху, мы набрали большой мощи. А нас все знают и не нужно бояться. Не нужно боятися, приходіть к нам ми точно поможем, А гуртом батька всі дали. Ну, бачите, давайте на на цій такі таку крапку поставимо на цій такій ноті. І нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в нашій студії про захист прав позичальників ми говорили з Тетяною Руденко, керівником громадської організації Кредитний майдан.